Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео я отвечаю на ваши вопросы. Также напоминаю, что если вас интересует терапия по повышению тестостерона, составление курсов фармакологии или разбор анализов, то можете обращаться ко мне по ссылкам в описании. Итак, первый вопрос. Здравствуйте, Александр. Принимаю тест Энантат 500, Дека 300, 200 мастерона в неделю. Свой вес 80 кг. Есть ли вероятность нарваться на Дека-Дик при таких дозировках? Безусловно, вероятность есть, если вы не будете контролировать уровень эстрадиола и пролактина. Переходим к следующему вопросу. Как долго можно принимать тадалафил? Если у вас от тадалафила нет никаких побочек, то можно его принимать до бесконечности. Никаких ограничений для этого нет. Переходим к следующему вопросу. Если женщине использовать оксандролон дозировки 10-20 мг в день, не улучшится либидо и какие могут быть побочки? Либидо может улучшиться, а может и ухудшиться. Тут как повезет. По поводу побочек может начаться мускулинизация. То есть могут начать расти волосы там, где раньше не росли. Может, например, появиться нежный мужской баритон и прочие очень неприятные побочки. Хотя для некоторых они, наоборот, приятные. В целом, как бы не лучшая идея, потому что возникновение побочек даже от такого, казалось бы, безопасного препарата, как оксандролон, оно непредсказуемое. То есть у некоторых женщин от минимальных дозировок побочки вылезают, а у других абсолютно никаких побочек нету. Тут как повезет. Если проблема с либидо и хочется чего-то такого попробовать, то варианта на самом деле два. Ну, как мне видится. Либо использовать сармы в минимальных дозах, тот же самый легондрол, например, там 5 мг через день, или можно там 2-3 раза в неделю использовать, для того, чтобы снизить ГСПГ и чтобы было больше свободного тестостерона. Либо использовать тестостерон, но в минимальных дозировках. То есть вот в несколько раз меньше, чем используют обычно мужчины. Есть даже препараты такие, как, например, андрофен специально для женщин. Ну, то есть это гель тестостерона, предназначенный именно для женщин. Там для них дозировка рассчитана. То есть можно что-то в этом роде попробовать. И тогда, возможно, действительно либидо станет лучше. Переходим к следующему вопросу. Какую дозировку ХГЧ колоть для зачатия? Обычно хватает от 1000 до 1500 международных единиц раз в 2-3 дня. Большую дозировку колоть нецелесообразно. Переходим к следующему вопросу. Если очень хочется попробовать оральные стероиды, то какие лучше выбрать? На мой взгляд, самые безопасные – это оксандролон и оксиметолон. По моим наблюдениям, они меньше всего дают каких-то побочных эффектов. Переходим к следующему вопросу. Александр, добрый вечер. При курсе тест-проб Энантат или микс-проб N-проб дозировки Энантат 500 в неделю, пропионат 200 в неделю, то есть банка пропионата, потом 2 банки Энантата и на выходе еще банка пропионата. Ощущается падение либидо через 1,5-2 месяца. Говорят, помогает 1000 гонады в неделю. Попробовал, по ощущениям результат есть. Что скажете? Такая проблема действительно есть, потому что некоторые люди лучше чувствительны к эндогенному тестостерону, нежели чем к экзогенному, то есть к тому, который поступает извне. И таким людям на ГЗТ приходится принимать ХГЧ для того, чтобы у них было нормальное либидо. Но обычно вот такой дозировки не хватает. То есть приходится принимать большую дозировку. Обычно где-то 3000 международных единиц в неделю. Переходим к следующему вопросу. От каких стероидов сильнее всего свистит фляга? Ну, от всех стероидов могут быть проблемы с психикой. Но это довольно индивидуально. То есть это зависит от того, какие именно стероиды вы принимаете, в каких дозировках и какая у вас чувствительность андрогенных рецепторов в головном мозге. То есть у некоторых может свистеть фляга даже просто от тестостерона, хотя у большинства такого не будет. То есть могут быть всякие истерики, там, агрессия и прочее. Но в большинстве случаев все-таки от тестостерона такого не наблюдается. Чаще такое наблюдается от тренболона или нандролона. То есть от тренболона может быть повышенная агрессия, гипервозбудимость, там, проблемы со сном еще могут быть.
А от нандролона может быть апатия и проблемы с либидо. Переходим к следующему вопросу. Когда ПКТ не имеет смысла? Если вы для себя решили, что будете регулярно и постоянно курсить, то тогда нет никакого смысла садиться на ПКТ, потому что это будут просто бесконечные, бесполезные гормональные качели, от которых вам только будет становиться хуже. Это просто будет издевательство над организмом. Намного разумнее просто не слезать со стероидов и делать по необходимости мосты. Когда их делать? Когда у вас либо сильно портятся показатели по анализам, либо что-то не то происходит со здоровьем. Например, вы заболеваете. Это будет намного разумнее, чем садиться на ПКТ. Спасибо за внимание. До свидания.